Всем привет, с вами Настя, и вы на канале Настя ТВ. Я думаю поменять свое название. Пишите в комментариях, какое вы хотите, чтобы у меня было название. Я сегодня хотела вам рассказать то, что у меня будет скоро новая камера. Ну как скоро? Я на нее накоплю, закажу ее, она ко мне придет. И наконец, я буду с ней снимать и летом на море. Я куплю ее сразу в боксе, чтобы можно было с ней купаться. Ну и буду вам наконец-то снимать нормальные видео. Не знаю, вам сейчас видно будет или нет, вот такой вот фильм у меня будет камера. Я не знаю, зачем я написала на листочке, тогда просто так написала. Весело. Просто моя подруга сидит еще и ржет. Я, может быть, вам, как не знаю, может быть, я поставлю вам фотку этой камеры. Или я вам напишу ссылку, вы по ней перейдете и посмотрите на эту камеру. И напишите в комментариях, поставите плюсик, если вам нравится эта камера, поставите минус, но если вам не нравится. Еще поставьте лайк, если вам нравится. Хорошо? Жду. Поставили? Молодцы. Я не знаю, что мне сейчас делать еще. Я просто хотела вам рассказать, что у меня будет скоро новая камера. Когда тут сидит и жрет. Ну ладно, всем пока.